Всем привет! У нас сейчас идет дождь, зонтик красивый. Вот, я сейчас иду на английский дополнительный. Я очень устала, потому что утром я сидела, делала уроки, там читала. Вот, сегодня ко мне должна будет прийти моя лучшая подруга Алена. И завтра мы поедем кое-куда. А вот куда мы поедем, вы узнаете завтра. Вот. Сейчас еще дует очень сильный ветер. И не очень хорошо. Дождик идет. Ужится. Там у нас поезда ездят. Ужится. Апрель, а у нас дождь идет. Мой класс. Я сейчас уже иду домой с английского. Короче, у нас сегодня не было нашей учительницы. И заменял какой-то мужчина. Его зовут Микаэль. Вот. И, короче, было очень интересно, потому что мы, короче, зарабатывали там, ну, как очки такие. Сейчас я эту дорогу перейду. Фу, я в грязь лег. Вот, короче, мы зарабатывали очки, кидая мячик в урну. Я сначала вырывалась вперед, то есть у меня было максимально, у меня был самый большой из всех, у меня было 6 очков, но в итоге потом в самой последней игре, когда у нас они могли только убираться, я, короче, одно очко потеряла, и моя подруга выиграла, потому что она в какой-то момент сравняла на счет, у нас был 6-6. В итоге в последней игре я проиграла. У меня стало 5, а у нее 6. Но у меня все равно было как бы на втором месте я была. Вот я рада. Она никакой приз не получила. Я думала, там типа я получу какой-то приз. Но нет. Поэтому я даже как-то дождь до сих пор идет. То есть он еще с самого утра идет. Что тут очень сильный ветер. Я сейчас приду домой, буду читать книжку, потом придет папа. Мне проверит уроки. А потом ко мне придет моя подруга Алена. У нас вот тут зимой обычно горка. Тут она обычно бывает ледяная, вот тут вот. А вот тут она большая, самая большая горка. Туда обычно вниз, вон туда все спускаются. А сейчас тут грязь, слякоть и мерзко очень. Я уже подхожу к дому своему. Вот мой дом красненький такой. Вот. У меня, скорее всего, дома уже, наверное, няня и сестра. Эта няня, она работает еще, когда я совсем была маленькой. То есть она меня с 2 лет забирает из садика. Ну, как бы сейчас уже не забирает, потому что я в школу хожу. Вот. Сейчас она сестру забирает. Ой, папа уже дома, у него машина. А если он дома, надо еще книжку дочитать. Так, ключи. А если вам понравилось мое видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на мой канал, нажав вон там на красную кнопочку и на колокольчик.